Сегодня сделаем упражнение для укрепления мышц тазового дна и для усиления нашей сексуальности. Для этого представьте, что вы хотите очень сильно писать. И сожмите зону промежности. Сжали? Разожмите, расслабьтесь. Еще раз сжимаем, расслабляемся. Сжимаем, хотите сильно писать? Расслабляемся. Получилось? Теперь переходим к упражнению. Мы начинаем с вами сжимать, расслаблять. 2. Расслабили. 3. Расслабили. Отдыхаем. Еще раз. 1, 2, 3. Отдыхаем. Сделаем 4 раза. 1, 2, 3, 4. Задержались. Отдыхаем. Еще сделаем 4 раза. 1, 2, 3, 4. И удерживаем на 5 счетов. 1, 2, 3, 4, 5. Отдыхаем. Еще сжимаем. 1. Расслабились. 2, 3, 4, 5. Удерживаем и держим на 6 счетов. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Выдыхаем и расслабляемся. Делайте это упражнение каждый день и чувствуйте себя женщиной.